мы сейчас выйдем на прямую связь с Соединенными Штатами Америки. Питер Залмаев – это международный политолог, политолог-международник украинского. Вадим Валерьевич, вам сейчас будет, наверное, тоже приятно и важно, украинского происхождения, живет в Соединенных Штатах Америки. Питер, здравствуйте, приветствуем вас. Давным-давно хотели услышать ваше мнение. Вы, наверное, сейчас уже каким-то образом обратили внимание на многочисленные шутки. Тут у нас немецкий эксперт, случайно совершенно, искренне, не в обиду вам будет сказано, назвал канал Порошенко канавы Порошенко. Шутят, что была сначала стена Яценюка, канал Порошенко, осталось теперь только возвести пирамиду Бандеры. Ну вот, если серьезно, это что за тренд такой в украинской политике? И зачем все это нужно? И как мы тогда будем что-либо пытаться мирно урегулировать, если Петр Алексеевич бесконечно обостряет, как Трамп? Ну, вы знаете, совершенно верно. Все эти проблемы с канавами и с каналами, от чего они на самом деле происходят? А из-за того, что Россия, когда она получила Крым, она потеряла Украину. Для российского руководства от того, что Крым наш, то есть ваш, острота вопроса, как вернуть Украину, только возрастает. И, как признают все стороны конфликта на востоке Украины, откуда я родом, военного решения вопроса нет и быть не может. Так как же вернуть братский, но немного заблудший украинский народ? Можно это сделать только через завоевание его hearts and minds, то есть через завоевание сердц и сознаний украинцев, то есть торжество мира в Крыму и полуразрушенном ошметке Донбасса украинцев не впечатляет и впечатлить не может. Слишком уже это мелкотравчато, понимаете? Так как же вернуть Украину? Это называется у нас в Америке muscle flexing, то есть игра мускулами. А это называется saber rattling, то есть это называется бряцание саблями. Извините за неимением сабель, воспользовался кухонными ножами. Так вот, наступила пора перейти от игры мускул и бряцания саблями к конкретным действиям. А сейчас, внимание, я хочу обратиться непосредственно к вашему президенту Владимиру Владимировичу Путину. Владимир Владимирович, в свое время вы назвали развал Советского Союза главной геополитической трагедией 20 века. И у меня к вам, соответственно, вопрос. Не настал ли час последовать столь четко установленному историческому императиву и восстановить справедливость в ее исторических границах? И пока мы, заметьте, не трогаем Украину. Первая на очередь должна быть Беларусь, это абсолютно понятно. Потом Молдова, Кавказ, ну и, конечно же, центральноазиатские ханства. Леонид Калашников, я думаю, меня слушает, он меня поймет. После чего Прибалтика сама приползет на коленях, ибо будет ли НАТО готово защищать Эстонию? Разумеется, нет. На этом останавливаться нельзя. Вторым этапом должна стать реализация программы, и слушайте внимательно, Варшавский договор плюс, то есть восстановление гегемонии России над бывшими странами-сателлитами СССР в Центральной Европе, вплоть до Восточной Германии на западе и на востоке Монголии. Возможно, придется поделить Монголию с Китаем вдоль 47-й параллели с Улан-Батором в качестве нейтрального свободного города. Говорите помедленнее, мы я только хотела немножко сказать, не понимаем вашу мысль уловить. Пожалуйста. Вот. Мысль, что в этом формате Варшавский договор плюс станет Северная Корея, с которой будет заключен союзнический договор, что будет ударом по Китаю, несомненно, но только на время, потому что, согласно этому третьему этапу, Россия вместе с Китаем осуществит освобождение всего Корейского полуострова от западных агрессоров. Поэтому Спасибо вам большое за творческий подход к ответу на наш вопрос. Если сможете чуть покороче, Питер, еще попытаться, только покороче, у нас тут огромное количество экспертов. Они, конечно, с воодушевлением вас слушают, но немного шокированы. Прокомментируйте, пожалуйста, еще и биометрическую инициативу вашего президента. Мелкотравчатые вопросы, когда мы из-за этого небольшой сосенки этих проблем, этих канал, этих консульств, мы не видим леса на самом деле. А мы сейчас говорим о воссоздании монголо-татаро-российско-советской Российской империи. Не нужно бояться... Спасибо, Питер. Спасибо. Мы поняли, мы поняли. Прекрасно, Не могу сказать, что осознали, но тем не менее. 60 минут. Клоуна уже включают. Нет, это не клоун. Слушайте, Нет. это ваш известный политолог Питер Залмаев. Смертную казнь через сожжение на кострах в Европе, да?
и давайте восстановим четвертование. Это Вот вы единственное, скоро- что он не успел сказать. Так это вы Попросите его, скоро пускай еще это предложит. Это вы- И еще давайте, Вадим, знаете вы на что? Украине это скоро сделаете. Да-да-да. Именно Давайте вы сделаете. реквизицию новую проведем. Да? Давайте. И я не знаю, восстановим, я не знаю, какой там канат 8-9 столетия. Так не мы канавы предлагаем рыть, а вы канавы роете, понимаете?